ёпарасоте. Поехали, блядь. Бомб. Наталья Архипова погибла во время авианалета украинской авиации на обладминистрацию. Об этом сообщил РИА Новости премьер-министр ЛНР Василий Никитин. Я себе ёбаный в рот. Ебать. Я ее на несколько раз. Что, я девочкам обязательно беру конфетки? Бля! Вот это я записал, какое кино-то интересное. Зайка, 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 зайка. Солнышко, солнышко, солнышко. Я Ты в жива, я порядке? жива, я жива. Твою мать. Ох ты, бля! Нихера себе! Нифига себе. Нифига себе. Ой-ё! 165 МАК. Слушай, к милиции меня подают. Какой 165 а? 165 МАК. 165 МАК. А марка машины ты видел? Я запишу сейчас. Так, ну-ка, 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 ну-ка. 165 МАК. 165 МАК. Слушай, не бандюку какой-нибудь с пистолетом, может, не дали? 165 МАК. 165 марка. Я не понял, какая.